Всем привет! С вами Дима Косяков. Мы закончили камин, черновой под отделку. Завтра будем делать шаблоны под полочки, нижнюю и верхнюю. Поставили поворотную засолку. Как сделается короб, лишнее обрежется. Вот. Подойди, покажи. Вот. Хорошо горит, тянет. Все защитили наш кирпич из нержавейки, чтобы не выгорал. Внутри топка выложена с огнеупорного кирпича, вся полностью и перекрыта им. Все. До свидания. Подписывайтесь на мой канал и группу в Одноклассниках. Если кому интересно, задавайте вопросы, пишите комментарии. Все, всем пока. И